русской духовности в самом ее лучшем понимании. Да, ну, наверное, еще вот такое. «Отговорила роща золотая березовым весенним языком, и журавли, печально пролетая, уж не жалели больше ни о ком. И журавли, печально пролетая, уж не жалели больше ни о ком». О ком жалеть, ведь каждый в мире странник пройдет, зайдет и вновь оставит дом. А всех ушедших грезит конопляник с веселым месяцем над золотым прудом. А всех ушедших грезит конопляник с веселым месяцем над золотым прудом. Стою один среди равнины голой, а журавлей уносит ветер вдаль. Я полон дума юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Не отгорят рябиновые кисти, от желтизны не пропадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. И если время ветром подметая, сгребет их все в один ненужный ком, скажите так, что роща золотая отговорила нежным языком. Скажите так, что роща золотая отговорила нежным языком.